Машовець, аналізуючи в принципі ситуацію на фронті, каже, що стратегічна мета оборонної операції збройних сил України це, яка зараз проводиться, виснажити противника, позбавити його здатності вести організований наступ. Але він каже, що у нього таке відчуття, що керівництво України так і не визначилося, на якій ділянці фронту і які дії необхідно проводити. Так, і ставить таке питання: Покровська на або прорив під гуляймполем, і що страшніше для України прямо зараз. Но это разные театры военных действий. Гуляй поле, там степи, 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 там, чтобы зацепиться и удержать оборону, э нужно оборудовать скрытные позиции в крайне скудном рельефе и скудной растительности. То есть для того, чтобы сформировать хил-зону которую противник не сможет пройти, должны быть боевые порядки, ну, как минимум, дроноводов и артиллерии которые, ну, они достаточно компактные, поэтому, в принципе, их скрыть можно, но не в чистом поле. И хотя бы каких-то населенных пунктах более-менее, там, не, не, в одну улицу. Скажем так, лесопосадки там очень жиденькие и тоненькие. Поэтому там тоже это проблематично. То есть, но поэтому рубежи обороны достаточно далеки друг от друга. Удобные рубежи обороны. Имеют. Поэтому мы там, если оставляем, то, видите, это достаточно обширная площадь. Вот. А в Покровске там другая история. Там, вот, как по мне, втягивание в уличные бои приводит к потерям, там, если не один к одному, то, то близко к этому. Что категорически нам не подходит. Вот. а на юге, да, надо выбирать удобные рубежи и учитывать, что противник имеет превосходство в воздухе. И на направлениях, где он концентрирует усилия, плотность э, авиационного yeah. поражения э, корректируемыми авиабомбами столь высока, что ни одно укрепление не, не в состоянии, э, скажем так, противодействовать этому. Огневому, огневому средству, этому брожению. Поэтому единственный способ сохранения наших позиций это их маскировка, чтобы противник не знал, где находятся наши экипажи драноводов. И в случае их обнаружения, их местонахождения, нужно немедленно маневрировать, менять позицию и занимать ту, которую противник не видит. То есть под наблюдением противника занимать позицию нельзя. То есть зачастую приходится уходить в тыл и потом с тыла проводить мероприятия по заходу на новую позицию. Потому что когда вас обнаружили, вам нужно покинуть позицию. И если в небе находится разведчик, то под его наблюдением занимать новую позицию нельзя. Она будет обнаружена и уничтожена сразу. Поэтому вот на юге есть серьезные сложности. Вот этот скудный на, для маскировки э, ландшафт, он очень сильно усложняет эту задачу. Ну, а в Покровске там другая история. То есть, втягивание в уличные бои э, ну, чревато большими потерями. К сожалению, у нас такой опыт есть, и мы это знаем, как это происходит. И всякие браурные доклады там каких-то начальников и как, там, мотивирующие видосики, там, ну, не всех обманывают. Невозможно вести эти боевые действия с минимальным уровнем потерь. Минимальный уровень потерь может быть только там, где между нашими войсками и противником находится скилл-зона которую противнику невозможно пройти. Или очень тяжело с большими потерями. Другого варианта нет. Вот такая рукопашка, потому что там наши типа десантники круче их, их десантников. А там, кстати, 76-я дивизия Псковская десантная за, заходит сейчас в Покровск. И вообще там э, информация прошла, что порядка 80% войск – это э, десантники и морская пехота Российской Федерации. Конечно, это не тот э, состав, который был в 2022 году. Это уже там, пятый наверное, состав этой дивизии там, и, и бригад морской пехоты. Но тем не менее тогда все-таки какой-то отбор ведется. И какая-то подготовка ведется, потому что, к сожалению, мы выбиваем только штурмовиков, а штабы, как правило, и командиры, там комбаты выше, как правило, как бы потери среди них достаточно невысокие, И боевой опыт есть кому передавать следующим штурмовикам. Ну и подготовку договор. Но поэтому так, не знаю, меня не обнадеживает ни, ни то, ни другое место, и что важнее, важнее не втягиваться в боевые действия, которые приносят нам большие потери. Тогда нас не хватит. Не только для того, чтобы там победить, но и для того, чтобы вообще что-то удержать. Если будем транжирить так свои людские ресурсы, как это, к сожалению, иногда происходит и сейчас. Арті, просто в зміна інформація, що наступні два місяці будуть критичними, і в Сполучених Штатах Америки в принципі впевнені, що Україна втратить Донбас, Донеччину, і мова йде, тут ну, це лише питання часу, називається цифра 12 місяців. Це так. Я не думаю. Ну, все зависить теж від, від командування. Якщо воно буде так транжирити, як от, іноді ми бачимо людей, то так, то да, може бути і так. Если возьмутся за голову и... и перестанут это делать, ну или, по крайней мере, существенно сократят вот эти вот свои попытки там повоевать штурм... штурмовыми методами, там, ну, тогда может быть и... и не хватит 12 месяцев, может, и 36 не хватит моя. Зависит от команды от нашего. Люди у нас отличные, но как бы их надо беречь для того, чтобы было кем боевать дальше. Про наші втрати приголомшову заяву о, зробив нардеп від під батьківщини Івченко. Він сказав про те, що втрати збройних сил України двохсотими становлять півмільйона осіб, і трьохсотими ще стільки ж е, перепитали так журналісти. чи він впевнений у цих цифрах, і він каже так. І бо навіть що ці цифри можуть бути навіть і більшими. На початку цього року Верховний Головнокомандувач говорив. Про цифру 46 тисяч загиблих військовослужбовців Збройних сил України такі втрати називало. От Оці цифри, про які тепер каже нардеп, чи дійсно це може бути схоже тоді на правду, і чи тоді замовчується втрати, чи як тоді виглядає ситуація? Ну нардеп явно не знаю цифр. Діло в тому, що я спеціально зависив фрагмент його виступлення. він сказав, що на уточняючи випрос, він сказав: Ну, к примір. Типа, ну, mm -hmm. ну, типа порядок цифр где-то такой. То есть э, по контексту было ясно, что он не обладает данными. Это он, э, так сказать, методом, когда называется э, оценки собственные вокруг того, что происходит. Мои личные наблюдения ну, ниже, по 200, но по 300, наверное, не ниже. Ну, а когда там Зеленский говорит такие вещи, ну, звучит это как-то, ну, мягко говоря, лучше вообще ничего не говорил. Потому что, если поверить его статистике, то я, возможно, видел своими глазами в прямом эфире со своих средств наблюдения гибель половины наших солдат. Что маловероятно. Поэтому, как бы... Вот Зеленскому лучше бы вот такие вот цифры не, не выкидывает да, в эфир. Или говорить честная цифра. А честно это с пропавшими без вести, в том числе. Поэтому, поэтому как-то так. Помните, он озвучил потери за один день. 21 убитый, 79 пропали без вести и что-то там еще. Я уже не помню. Ну, короче, 100 человек получается. Так как мы все понимаем, что пропавший без вести, сегодня пропавший без вести, это завтра погибшие, Ну, 90% из них, больше, большая часть из них окажутся в погибших. Ну, кто-то в плену окажется или раненый, или просто контуженный. А кто-то нет. Ну, в смысле, большая часть все-таки это погибший, к сожалению. Потому что если мы оставили позицию с нашими 200 то они все попадают в список пропашей без вести. И когда мы отступаем, это так происходит. Именно поэтому противник нам передает при обмене телами тысяча наших тел, тел наших возвратов. Но насчет 500 тысяч лично я сомневаюсь. То есть я думаю, что эта цифра в разы меньше. Но по 300 я подозреваю, что эта цифра может составлять полмиллиона.